Эту молитву называют «Тресвятое» или «Ангельская песнь», потому что ее воспевают святые ангелы, окружая на небе престол Божий. Слова молитвы повторяют три раза в честь трех лиц Святой Троицы. Под словами «Святый Божий» разумеется Бог Отец, под словами «Святый Крепкий» – Бог Сын, под словами «Святый Бессмертный» – Бог Дух Святой.